Помните, как все мы смеялись над Honda Rebel 1100, а также 500-кой? Но походу не до смеха. Китайцы в лице итальянцев поняли тренды и теперь выпускают Calibro Bagger. Микрочоппер, микрокруизер. Вот так он выглядит. Стиль, да и только. Как оно все едет, под большим вопросом. И такая версия. Привод на заднее колесо осуществлен ремнем. Но посмотрите, сколько здесь свободного пространства. Прошлогодний Escape стоит на том же месте. Человек-паук. Приятно познакомиться. Кому интересны технические характеристики, они представлены именно здесь. В черном цвете байк выглядит следующим образом. Встроенный видеорегистратор. Ну а средний вес представлен вот таким адвенчуром. Смотрите, какие глаза у него. Он не спускает их с вас. Просится к вам в гараж. Двухцилиндровый, маленький двигатель на 450 кубиков. Зато колеса сделаны по-взрослому. Спицы и бескамерка. Супер удобная вещь. Остается главный вопрос. Когда это доедет к нам? Сколько все это будет стоить?